Друзья, всем привет! Автомобиль Ford Focus 3 2015 года выпуска, 2 литра. Пробег на данный момент составляет 82 тысячи километров. Не так давно, где-то тысяч на 60, наверное, столкнулся с такой проблемой, как стук в рулевой рейке. Вот. Мною была сделана диагностика в автосервисе у официального дилера, на что они сказали, то, что да, звук есть как бы, стук есть в рулевой рейке, но поменять по гарантии мы вам это дело все не можем, потому что как бы это такая вроде как особенность, и это не гарантийный случай. Вот. Вообще, на самом деле, почитав форумы, там разные какие-то отзывы, еще что-то, заметил то, что проблема довольно-таки частая, наблюдается много у кого, и мною было решено искать пути решения как бы данной проблемы. Заехал в несколько сервисов, где все-таки в итоге мне диагностировали, что звук идет все-таки не из рулевой рейки, а идет от левой рулевой тяги. Причем люфтов, как таковых, что вниз, что вверх, что вперед, что назад, в рулевых тягах в обеих не было, что в левой, что в правой. То есть обратите на это внимание, когда будете делать диагностику. Вот. Стук идет именно как получается на проворачивание. То есть если вы возьмете за рулевую тягу вот так вот и, допустим, повернете ее вперед-назад, то вы услышите такой глухой звук. Вот это и есть вот данный стук, и решается он очень-очень просто. Решается он заменой одной из рулевых тяг, то есть с которой конкретно идет, допустим, этот звук. И можете там поменять сразу, ну вот как в моем случае, я поменял сразу же, получается, два рулевых наконечника, левый и правый, и осуществил замену рулевой тяги. Ну, плюс развал схождения сделал, то есть все по стоимости там вышло около 5500 рублей. То есть это два рулевых наконечника, там не оригинальных каких-то, я там взял по 800 рублей, получается. Рулевую тягу взял немецкую, что-то 1500 рублей, по-моему. Ну и там стоимость работ плюс развал схождения 1500 рублей. То есть обратите внимание, что когда вы делаете развал схождения, нужно делать сразу же именно на двух осях, потому что если вы сделаете только на передней, то руль у вас выставится криво после прохождения процедуры развала схождения. То есть вот, всем спасибо за внимание. Будут еще какие-то вопросы по владению Фордом Фокусом, допустим, или там какие-то у вас есть вопросы, может быть, по поломкам, по еще чему-то, пишите в комментариях, то есть сниму видео, подробно все расскажу, объясню. Спасибо.